тебе. Вот это пиздец. Вот это подарок. Да. Ну встань, выйти поближе, посмотри, что ты там сидишь. Он тащится. Да. И главное, никто ж не рассказал. Нет. Никто же не рассказал. Даже ни Леха не позвонил. А когда же он покрасил-то? Ну ты уезжаешь, потому что Вова. А чё же мне никто не позвонил, Николай?